Здравия, други! Я за свою жизнь прочитал много всяких разных книжек. Одни из них были умные, другие не очень. Ну и вот в одной из них, во многих из них, многие друг друга повторяют. Попадалась мне такая история. Костер на подставке или болотный костер. Типа того, если вы оказались под ногами, вода хлюпает. Прямо по-другому никак, но нужно это как-то развести костер. И делается подставка, и на подставке разводится костер. Ну, в теории. Сам я теоретиков не очень люблю, и поэтому предпочитаю, чужой опыт вообще нисколько не стоит. Поэтому всем рекомендую, раньше рекомендовал, сейчас перестал, потому что бесполезно это. Вот, я всем рекомендовал раньше пробовать то, что я делаю и показываю там. Это мой опыт, который для вас ровным счетом значит минимум. Вот. И сам я всегда стараюсь, что-то где-то вычитал, что-то где-то услыхал, стараюсь повторить, попробовать, то есть своими ручками пощупать, как это все будет. И вот сегодня решил, у нас сухо, ранняя осень, поздняя, какая она там, осень, в принципе, земля сухая, костер у меня горит, но все-таки я про это вспомнил, про костер на подставке, и решил попробовать, как это на практике будет. Ну и вам сейчас сам попробую, и вам сейчас покажу, сейчас подготовлю немножко это все. И сегодня попробуем с вами сделать болотный костер на подставке. Так, я подготовил 3 палки, которые пойдут у нас в основании. Выдрал мха немножко. Нам понадобится также веревка, палки потолще в основании костра и непосредственно мелочевка всякая на дрова. Начинаем собирать подставку для костра. Тренога у нас будет. Получается, связываем. Я сам ни разу так не делал, но читал теорию, как это должно быть. Связываем 3 палки и расшапериваем их таким образом, чтобы у нас получилась тренога. Немножко пожестче, чтобы было. Я запутаю, чтобы она у нас не бабахнулась. В эту шарагу поместим мох. Желательно, конечно, концы заточить было. Она может свернуться. Чтобы не горели основания палки, постелим мох. Дальше на мох выкладываем непосредственно основание, на чем будет у нас наш костер гореть. Получится небольшой костерочек, конечно. Большой тут не развести будет. Но тем не менее, вот так. И сейчас уже на этом безобразии будем непосредственно разжигать костер. У меня тут береста сегодня, поэтому я особо заморачиваться не буду. Подожду бересту. Ну а дальше все как обычно. Сначала мелкие палочки. Потом можно будет что покрупнее.
вот так вот. Все оказалось намного проще, чем даже я думал. В принципе, все горит. Можно сделать, сейчас пока это все мастырю, мысль в голову пришла, можно ведь сделать подлиннее, взять вот эти палки в основании и между палками пробросить жердину, ну, то есть повыше сделать их, бросить жердину и подвесить котелок, например, над этим, над всем. То есть сейчас посмотрим еще, сколько будет гореть она, насколько этого хватит. Конечно, костер небольшой, но руки там погреть, вскипятить чай вполне себе достаточно. Подкидывать небольшие дрова, мелочевку, то они будут падать. Их надо подбирать будет и обратно складывать в костер. Вот такая вот, в принципе, вполне себе годная тема, когда под ногами вода. Можно 2 минуты на сбор дров и 3 минуты на подготовку, как бы на изготовление основы. И все, и можно прямо по колено в воде костер жечь спокойно, разогреть и пожрать, и согреться. Конечно, костерок небольшой. Предполагает, что по основанию это небольшое, маленькое у него, но вполне себе годная рабочая история. Так что рекомендуется к применению, когда там на земле не хочется сыра там или еще что. Можно вот так вот сделать. На этом все. Всем спасибо. До свидания. GoPro стоп видео.